is the way I feel. When it's real, I keep it alive. Леночка, а ну-ка скажи, куда мы едем? На рыбалку, вот так. Папа, куда едем? Что вот нам не показывать теперь, короче, отдыхать. Лето пролетело, все осталось позади. Ну, сегодня еще нормально погодка будет. Так что успеваем. Решили вырваться. Офисы Фейсбука в центре Лондона. Это просто огромные, они такие смешные. Скорость загрузки Растет. соединение Стабильно. зависание. Не найдено. Пока туда-сюда. Качество 4G к взлету готово. Качество 4G-2 Скорость загрузки растет. соединение Стабильно. зависание. Не найдено. Пока туда-сюда. Качество 4G к взлету готово. Качество 4G-2 заметно выросло. Проверяйте улучшения в вашем районе. Сейчас спускаемся и проверим, пошел. Не хочу я синий, не хочу борщей, Ариадна. Мы туда, на рыбалку. Как попробуешь красный сиску, все знай и подписка. Вот сюда, Сереж. Упаковка просто красный, а готовить просто Надо покупать сиськи молочный краш, Купи 3 упаковки Лодку надо молочных купить. краш Ариант и получи Лодка, Simple И Simple за палатку. 1 копейку. Все подробности на сайте ar-ariant.ru. На квадрике так бы сели. Зависть соседей. Цветные окна, которые мы заказали в погоду в доме. Свет подобрали под фасад Сейчас дома. приедем Сделали куда-нибудь, бесплатный да? замер. Монтаж. Вот. Приехали на место. Здесь мы будем сегодня рыбачить, отдыхать. Да, Сергеевна? Вот как-то так. Красота, гора, да. Вот это наш водоем. Ну как, это не водоем, конечно. Там горы, горы, горы. Вот это наш водоем. Сейчас У удочки нас раскинем. красота. Папка пока готовит мяско. Дочка готовит удочку. Вот так вот. Будет с папкой сидеть рядом, рыбачить. Да, Куся? Ты сильно близко-то не ставь, то бультых туда. А вот ты знаешь, как так бультых. Я стульчик я еще расписывала. Ну, вот он приготовилась. Одну рыбку уже поймали с Миленой. Тут папа сидит. Он еще у Миленки. Леночка, зайчик. А, зайчик. Ты рыбок не пугай, Кусь. Не убери пальцы из носа. Вот Косечка у меня тоже кушает. Мяско. Че, Костечка, вкусненько? Да. Молодец. Кушай давай. Наша Кузька уснула, спит в машинке. Это мы тут отдыхать будем пока. Сколько ты рыбок поймал? 2. И мы одну с Миленкой. Итого 3. Картошечка пожарилась, да? Испеклась. Ну, испеклась, да. Мы приехали отдохнуть. Мяско, Заодно и половить картошечка. немножко. Огурчики, помидорчики, чаек. Половину уже съели. Угу. Хорошо, если на природе. В общем, я прилегла. Лежу и понимаю, что мне вот такая погода даже больше нравится, чем когда тепло, солнышко, там купаются, все и так далее. Мне вот больше по кайфу такая погода. Все равно я плавать не умею. Да, я проснулась. Да.
На горку пошли забраться. Там вот. Сегодня день прогулок у нас. Ага. На рыбалке побыли. А там вот речка внизу. Ну тут очень круто. Хорошо. Сейчас заберемся на гору, на самую-самую высокую. Да, зайка? И посмотрим. Давай, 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 забирайся. Я забираюсь. Забирайся. Мама. Вон Мама идет. там окопчики маленькие. Там нет. Ага. Ямки. Ямки. Ямки там, вот, ямки. Ямки, маленькие ямки. Держи. Ну, мы подходим уже. Обожаю это место. Я не боюсь. Что ты боишься? Да не бойся, мы тебя держим за ручку. Зайка. Не упадешь. Мы тебе не дадим упасть. О, как здесь красиво. Ну, сейчас мы вот туда пройдем и покажем. О, уже видно. Уже видно. Дом в другой стороне. Принцесса на Павка залезла. Вон как высоко. Красота! Сейчас. Идем обратно. Вот так вот она у нас ходит, гуляет по горкам с папкой. Вот что мы сегодня приобрели. Бабушке подарочек. Милена цветочек подарит. Да? Пуська, у нас сегодня у бабушки день рождения. Да, Миленочка? А у деда 9 будет. Да?